постой, постой! Эй, постой! Иди, иди сюда. Ладно. Моя, мало, добавляй. Добавлять другое дело. Без барбах кушай. Конечно. Без водка. Совсем нехорошо. Вот, здесь 50% спирта, 50% воды. Но если не верите, можете попробовать. Да верю. Глаза у тебя правдивые, красивые глаза. Откуда будешь-то? Из Москвы. Гречка, небось. Угадали. Ну ничего. И среди вашей нации тоже есть хорошие люди. Да. Кореш был у меня закадычен. Лучше не придумаешь. Под Ржевом лег. А я, как видишь, повезло.